Бродячая собака принесла к дому странную коробку с запиской внутри. Женщина занесла ее в дом и открыла. От увиденного она в ужасе закричала. Теплым летним вечером Анна возвращалась домой после долгой смены. Воздух был теплый, пах травой и пылью, но у калитки ее кто-то ждал. Там сидел пес, крупная немецкая овчарка, изможденная, с внимательным, почти человеческим взглядом. Перед ним лежала коробка, туго обмотанная старым скотчем. Пес не лаял, лишь тихо подтолкнул ее к Анне и замер, будто ждал. Анна занесла коробку в дом. Руки дрожали, когда она разрезала скотч. Внутри лежал старый детский ботинок и пожелтевшая записка. Она знает путь. Идите за ней, пока не поздно. Внизу стояла дата десятилетней давности. Именно тогда в их городе пропал мальчик, сын лесника, история о которой давно перестали говорить вслух. Сердце Анны сжалось. Она вышла на улицу. Овчарка сразу вскочила и, оглянувшись, будто проверяя, идет ли она следом, направилась к лесу. Они шли больше часа. Тропинки становились все уже, кусты цеплялись за одежду, а лес сгущался. Но собака шла уверенно, не сбиваясь. Наконец они вышли к старой, почти развалившейся избушке. Когда-то ее уже осматривали, но тогда ничего не нашли. У порога овчарка начала яростно копать землю. Через несколько секунд она вытащила из-под сгнивших досок металлический медальон с именем пропавшего мальчика. Анна вызвала полицию. Когда прибыли следователи, они тщательно осмотрели избушку и заметили следы старых переделок пола. Доски вскрыли. Под ними оказался скрытый подпол. Внутри нашли старые вещи, инструменты и дневники. Записи принадлежали местному охотнику, жившему здесь много лет назад. Страница за страницей открывала страшную правду. Он встретил мальчика в лесу, заманил его в избушку и запер в подполе. Ребенок пытался выбраться, но не смог. Охотник, испугавшись, бросил все и исчез. Когда подпол полностью разобрали, нашли останки мальчика. Спустя долгие годы семья наконец узнала правду и смогла его похоронить по-человечески. Дело возобновили. По старым записям и архивам удалось выйти на след охотника. Он жил в другом регионе под чужим именем, надеясь, что прошлое навсегда останется скрытым. Его задержали. Суд признал его виновным. Спустя много лет справедливость все же восторжествовала. Позже выяснилось, что овчарка принадлежала отцу мальчика. После исчезновения хозяина и ребенка она осталась одна, но не ушла. Год за годом она возвращалась к избушке, хранила найденные вещи и ждала того, кто поймет ее и решится пойти следом. Теперь пес, которого Анна назвала Верный, живет у нее дома. Он больше не сидит у калитки с коробкой и не смотрит в сторону леса. По вечерам он спокойно лежит рядом, словно наконец-то отпустил прошлое, выполнив свой долг и обретя семью.